Стрельцы, приветствую вас. Меня зовут Ева Лехцер, вы на моем канале. И для вас я снимаю ваш таро-прогноз на октябрь 2023 года. Будем смотреть, анализировать с вами событийный ряд, ну и по сути, в принципе, планировать этот месяц совместно. Поэтому настраивайтесь на чтение арканов и будем приступать. Общая энергия месяца. Что вас ожидает в плане работы, финансов, здоровья, личной жизни и рекомендации от карт. Итак, общие энергии месяца. У вас здесь ложится двойка жезлов. Иными словами, это как держать нос по ветру. Это анализировать, хвататься за новые возможности. Для кого-то это объять необъятное, совмещать там 2 работы, 2 хобби или там несколько направлений деятельности как таковых. А для кого-то это предстоит ситуация трудного выбора, определиться с направлением. А именно, допустим, куда пойти учиться, куда переехать или какую работу выбрать. То есть у каждого здесь этот аркан будет звучать по-разному. Мы только уточним, для какой сферы он для вас будет наиболее характерен. Здесь двойка мечей. То есть закрыть для вас процессы. Причем эти процессы, если смотреть, у вас все-таки будут связаны с вопросами документов, восстановления документов, покупки документов, потому что здесь называем вещи своими именами. То есть решение этих глобальных вопросов. Почему именно по документам? Потому что одну колоду у вас 7 мечей. Это решить как что-то не совсем честно, не совсем легально. И здесь карта императора — это то, что даст вам уверенность, стабильность в завтрашнем дне. Да, для некоторых эта ситуация может еще отыграться как вопрос выбора среди партнеров, то есть с кем остаться, а с кем прекратить отношения. То есть для кого-то может быть актуальна и эта тема. Но основной посыл, основной момент — это все то, что связано у вас с получением лицензий, справок, восстановлением документов по учебе, там, аттестаты, дипломы и прочее, прочее. Смотрим вопросы работы. На работу, карьеру и бизнес у вас падает аркан суд. Аркан, который для многих будет характерен, если вы хотите вернуться в какую-то нишу, либо на прежнее место работы. А для некоторых это кардинальная смена деятельности. Почему? Потому что вы будете стремиться к росту, к новым возможностям, к расширению. То есть что-то поменять в своей жизни и улучшить ее качество. Смотрим ситуацию для тех, кто у нас сейчас не работает и работать не может. Суд и королева мечей — это углубиться в процессы, которые позволят вам чему-то новому обучиться, получить необходимые знания, чтобы вы могли работать, подрабатывать, допустим, если вы на пенсии. Потому что суд и королева мечей, в частности, если вы ранее были педагогом, репетитором, тренером, наставником, то действительно можете вернуться в эту нишу. Если рассматривать арканы для тех, кто у нас является соискателем, то суд и рыцарь жезлов — это в корне поменять направление поиска. К примеру, вы искали работу в сфере недвижимости, поняли, взвесили, сопоставили, осознали, что это не ваше, и как следствие можете здесь менять сферу поиска. Допустим, смотреть себя и свою реализацию в нише гостинично-ресторанного бизнеса. Или, может быть, вы вообще захотите уйти в криптовалюту. Неважно, потому что суд — это будет кардинальная смена для того, чтобы вырасти. Вырасти личностно, вырасти в плане заработка, и к этому вы будете стремиться. Если смотреть ситуацию для тех, кто у нас является наемным сотрудником, суд и колесо фортуны говорят о том, что удача вам здесь улыбнется. Потому что неожиданно для вас это может быть как смена руководства, которая для вас пойдет в плюс, так и для вас перспективы повышения, увеличения дохода, заработка, надбавки, бонусы, премии. Как показывают арканы, здесь жизнь для вас бьет ключом. И действительно вы можете занять очень высокое положение. Если же у вас свой собственный бизнес, то суд и 9 монет — это вопросы процветания. Это те вложения, которые будут оправданы. Это наслаждаться своим трудом, своими результатами. Вы понимаете, каких сил вам это стоило. То есть это, знаете, как бальзам на душу. То есть смотреть, как развивается ваше детище, какие результаты вы от него получаете, и гордиться собой. Если же смотреть финансы на этот месяц, то здесь у вас ложится
десятка мечей. Вы скажете, как же так? Такие хорошие результаты по работе, а с финансами взятки гладкие, да, вот собака унесла вещи. Это указание на то, что у вас будут колоссальные, большие расходы. Вот поэтому здесь ложится десятка мечей. Чем это будет обусловлено? Чем это будет обусловлено? И здесь ложится король чаш. Это как финансовая помощь мужчине водной стихии, рак, скорпион или рыбы. Опять же, помощь кровным родственникам, которые будут нуждаться в вашей финансовой поддержке, которым вы не сможете отказать или сказать нет. Поэтому действительно здесь будет отток денег из-за помощи вашему ближнему. Если смотреть ситуацию с точки зрения состояния здоровья, то у нас здесь ложится аркан справедливость. Справедливость – это ситуация, когда вам необходима диагностика, чекап-лист плановый или, в принципе, точечно по какой-то болезни, потому что справедливость – это всегда диагностика. Ну и как следствие карта, которая показывает, что вы получаете тот результат, к которому стремились. Если вы игнорировали заболевание или плохое самочувствие, конечно, разгребать вам придется больше. Поэтому справедливость – это в первую очередь, кстати, карта мир. Для вас это еще как отсечь какие-то переживания, как благоприятный цикл по состоянию здоровья, допустим, вопросы восстановления, улучшения состояния здоровья, положительная динамика. То есть найти грамотного специалиста, в особенности, если бы это был ложный какой-то диагноз или некорректно поставленный. То есть здесь расставить точки над «и», вас успокоить, ну и, в принципе, видите, добиться положительного результата. Вопросы личной жизни. Башня. Обратите внимание, в этой колоде она такая более мягкая, потому что здесь изображена ситуация падения, но где вас поддерживают. То есть да, все мы совершаем ошибки, да, есть оплошности, да, есть взлеты и падения, этим обусловлена наша жизнь. Посмотрим, о чем же будет говорить здесь этот аркан. Для тех, кто у нас свободен, башня и луна. Это будет знакомство, где пытаются вас очаровать каким-то образом, знаете, повлиять на вас эмоционально, чтобы решить за счет вас какие-то свои вопросы. В частности, ресурсного плана, вопросы денег. Поэтому не обольщайтесь на какие-то новые знакомства, потому что здесь люди будут являться не теми, за кого они себя выдают. Здесь ситуация обмана, здесь ситуация игры на ваших эмоциях, а по факту король мечей, видите, здесь изображен пират. Ну, то есть человек по факту мошенник, человек, который преследует четко свои интересы. Причем это будет характерно как для девушек, женщин, так и для мужчин. Вам может попасться такая сорвиголова женщина, которая захочет или будет стремиться вас охомутать и взять из вас ресурсов по максимуму. Если смотреть ситуацию для тех, кто в любовных треугольниках. Башня и тройка жезлов – это конфликт интересов, потому что, это, знаете, как встретились два одиночества. Каждый из вас является упертым. Знаете, как оба упертые ослы. Никто не хочет сдвинуться с мертвой точки, в чем-то уступить, прогнуться, потому что здесь не идти на контакт. И это может привести к конфликту и, как следствие, к разрыву взаимоотношений. Хотя здесь, если смотреть по карте башня, это излишние манипуляции, от которых вы будете страдать сами. То есть, если вы собрались манипулировать партнером или партнершей, это будет вам не в плюс, а будет в минус. Если смотреть ситуацию для тех, кто в стабильных союзах, башня и аркан влюбленные. Здесь, во-первых, попытки отношения восстановить, если был ссора, конфликт, помириться. Опять же, поддержать партнера или партнершу в какой-то трудной ситуации, особенно если преследуют какие-то неудачи, что-то не получается. То есть, иными словами, сплотиться. Потому что по этим арканам это то, что поспособствует, во-первых, проявить свои лучшие качества в какие-то трудные времена. Это проверка отношений на прочность. Но если смотреть в целом, вы действительно эту проверку пройдете на ура, и отношения ваши станут еще крепче. Если смотреть рекомендацию от карт, у вас здесь даже ложится десятка чаш. Карта, которая вас призывает в первую очередь сконцентрировать свое внимание на вашей семье, ваших близких, родственниках, может быть, детях, внуках. Оказать им помощь, поддержку, протекцию, проводить максимальное количество времени с ними, создать свой очаг, поддерживать ваших близких, какая бы сложная ситуация ни была. Потому что конкретно для вас в этом будет заключаться счастье. По крайней мере, в течение этого месяца. И посмотрим неожиданность периода. О чем здесь будет идти речь.
Кольцо, аист, корабль. Ох, какие у вас шикарные карты. И здесь ребенок. Это как предложение о новых начинаниях. Кольцо, аист, корабль. Это действительно предложение руки и сердца для кого-то. Или восстановление отношений в браке. В особенности, если вы были на расстоянии. Дальше это предложение о новых проектах. Далее, это знакомство через интернет, но вот здесь будете бдительны. И в целом это договора о вопросах купли-продажи транспортного средства и, допустим, работа по контракту, в особенности, если вы являетесь стюардом наземного, воздушного, водного транспорта, да, и помимо всего прочего, это как договор, контракт, отъезд на работу, то есть какая-то новая вакансия, новые возможности. Поэтому здесь для вас очень-очень продуктивный, перспективный период. Что ж, закроем его вам в таковом ключе, чтобы все шло только со знаком плюс. Вы, пожалуйста, дайте знать по прошествии периода, напишите, как для вас отозвалась, отыгралась эта информация. Буду вам крайне признательна за обратную связь. В принципе, благодарю каждого из вас за то, что вы делаете для развития канала. За ваши лайки, донаты, за ваши подписки. Если вы еще не подписались на канал, обязательно это сделайте. И вы будете в курсе всех видео, которые меняют вашу жизнь в лучшую сторону.